Украинские артиллерийские батареи, стянутые к линии разграничения, непрерывно ведут обстрелы наших населенных пунктов. Наиболее интенсивные обстрелы в районе Донецка украинские силовики сейчас ведут по поселкам Опытное и Муравейник. Возобновились обстрелы населенных пунктов, расположенных в районе Дебальцево. Неоднократно открывался огонь по Калиновке и Лозовому. За истекшие сутки зафиксировано 37 огневых ударов по нашей земле, из них 18 ночью. Напомню, что основной задачей такой стратегии, разработанной западными советниками, является не поражение конкретных целей, а формирование постоянной атмосферы страха у мирного населения Донецкой Республики при методичном разрушении социальной и экономической инфраструктуры. Чтобы при формальном соблюдении минских договоренностей сделать невозможным восстановление у нас мирной жизни. Огнем украинской артиллерии пресекаются любые восстановительные или хозяйственные работы в районах Донецкой Республики, примыкающих к линии соприкосновения. Одновременно идет усиление информационно-пропагандистского давления, чтобы на Запад шла предельно негативная информация о социально-экономической обстановке Донецкой Республики. На днях Порошенко договорился уже до обвинений в адрес руководства нашей республики о якобы безответственном отношении к старикам и детям. Словно не он ежедневно отдает приказы на артиллерийские обстрелы наших городов и поселков, в ходе которых гибнут и страдают как раз старики и дети. В ближайшее время, по имеющимся у нас данным, в эфире украинских телеканалов спланирована демонстрация серии новостных сюжетов с какими-то ряжеными, якобы перебежчиками из армии Донецкой Народной Республики. Организацией съемок этих сюжетов для последующего показа на западных телеканалах занимается СБУ при участии иностранных специалистов. СБУ подбирает людей, наряжает их в камуфляж с нашивками ДНР или ЛНР и готовит выступления. А иностранцы снимают видео, которое попадает на украинское, а после на западное телевидение и в интернет. Главная цель этой пропагандистской кампании на фоне реальных ежедневных артиллерийских обстрелов наших населенных пунктов отвлечь внимание украинских и западных общественностей от нарастающих обвинений Порошенко, Яценюка и их ближайшего окружения в коррупции. На этом фоне наша разведка продолжает фиксировать наращивание артиллерии и бронетехники противника в непосредственной близости от линии разграничения.